В субботу традиционно 1 сентября школьники отмечали начало нового учебного года. Двумя днями позже такой же праздник у студентов. Сейчас в монгольских вузах обучается 140 тысяч человек, из них 36 тысяч в техническом университете. Самый большой вуз страны и его студентов сегодня пришли поприветствовать и спикер парламента Энгболт, и министр финансов Улан, и другие официальные лица. Великий государственный хурал внес изменения в закон о высшем образовании. Также был изменен и принцип финансирования вузов. Если раньше базу составляла вносимая студентами плата за обучение, то теперь также предусматриваются расходы с госбюджета. В размере 830 миллионов тугриков это только технический университет. И еще по инициативе президента страны ВГХ утвердил закон о предоставлении студентам ежемесячной стипендии в размере 70 тысяч тугриков. В далеком 59 в этом году технический университет принимал первых студентов. Теперь это самый крупный вуз Монголии. Сюда стремятся попасть многие, все увлеченные наукой и мечтающие стать инженерами. Как говорят сами выпускники, неоспоримым достоинством их университета является то, что он выпускает самых востребованных и высокооплачиваемых специалистов страны. Всех преподавателей поздравляю с началом нового учебного года, а студентам желаю успеха в учебе. Желаю освоить избранные специальности и стать хорошими инженерами, чтобы работать для своей родины. Я очень рада здесь учиться. Я выбрала профессию по своему желанию. Я учусь на дизайнерском факультете. Считаю, что дизайнеры ⁇ это очень нужная для нашей страны профессия. В прошлом году технический университет закончил его 50-тысячный выпускник. По словам администрации вуза, проблем с трудоустройством нет ни у одного молодого специалиста. Диплом универа котируется в любой организации. С этого года студенты вуза будут получать стипендию в размере 70 тысяч тугриков, а отличники к тому же – пособие на оплату обучения. Первые денежные премии от имени правительства и студенческого союза вручили уже сегодня. Долгарсурен Адганбад, Аист, Монголия.